Есть, ребята. Еще что-то такое прям. Смотри, какой. Нормально. Привет! Сегодня на рыбалке мы с Ольгой. Привет, Вай! Приехали на Сакмару. Как приехали, приползли чуть ли не на пузе. Ну, он дорогу показал, какая была, ужас. Дождь пройдет, все, прям кранты. Соваться в такие места прям. Тем более здесь, в Оренбургской области, дорогу сразу просто в слякоть превратит моментально. И не выберешься. Приехали сегодня на спиннинг. Ольга будет там спиннинг свой лайтовый бросать. Я все-таки буду пробовать на мормышку. Вот что у нас клюет. Полазим вот по такому берегу. Здесь травка. Там вот есть даже перекатик где-то. Такой пляжик. Вот. В общем, ну погнали, что рассказывать. Сейчас время вечер. 6:30. Опа. В планах сейчас покидаю мормышечки. Потом, может, стемнеет, пойду вон туда. Там перекатик. У Ольги возьму спиннинг. Попробую, может, волкер покидать, там что-нибудь. Палка Сазона Дейо Нано-предатор от 0,2 до 2 грамм. 180 сантиметров. Ничего про нее сказать не могу, еще путем не ловил, как-то не разловился. Сам не понял еще. Катушка дешманская стоит тут просто за 200 рублей. Леска 0,08 в этот раз. Опа. Такие мормышечки. Самодельные. Такой, наверное, самый топ будет. Это 0,6, по-моему. Сам паял. Так, ну и сапоги напялил. Берег занятый тут местами. Особо не походишь. Придется здесь по траве полазить. Так. Сейчас как-то так будем пробовать, наверное. 2 парика, двойное так. Ну и типа как джиг. Немножечко его так, хоп. И вот так вот. Ну, есть тут всякие зимние еще вот остались. Разноцветные тоже. Прошлый год делал как-то там. Будем пробовать. Не знаю, приживется, нет. Опа, нормально. Травы там не было.
Хорошо летит. Мне нравится. Немножко кажется, что кончик такой добоватый, знаете. У меня другого спиннинга не было. Не знаю, может они все такие. Вот что значит взяла, не глядя. Сейчас покажу. Давно не ловила этими приманками. Думаю, хочу резинок покидать маленьких. Все просто в хлам сгнило. Давно эту коробку никто не брал. У этой он даже... Нет, не у этой, какой-то. О, крючок. Отвалился. Ужас, в общем. Витьке давать коробочки больше не буду. Чувствую, это его рук дело. Ну вот одна более-менее осталась. В общем, надо все менять, все перебирать, выкидывать. Это кошмар. Есть какие-то еще воблеры с собой, и какие-то блесна, тоже не знаю. Там Витька тоже копался давно я спиннингом не рыбачила. Витька там нахозяйничал. В общем, надо будет все перебирать, все делать по-своему. Здесь, кстати, по-моему, даже в этом же месте, вот, что-то типа такой была приманка, может даже она. Окушок хорошо брал осенью. Так что надеюсь сейчас тоже поймать этого окушка. Опа. Так, ну все, на Витьку пожаловалась. Теперь надо рыбку ловить. Давно спиннинг не кидала. В Москве жили, там Московской области. Что-то как-то он не зашел. Ну и, в общем, отложила в дальний угол. Витька бывало на пруд ходил с ним. Оп. Зацепы. Вот сапоги надо брать с собой. На рыбалку надо брать сапоги. А я забыла. Угу. Еще надо было собаку с собой взять. А думаю, мне бы здесь понравилось. Побегала бы. Сейчас еще прохладно станет. Ну давай, такую щучку порадуй. Порадуй меня щучкой. Жесть, ребят, вот такой вот где-то окунь под ногами, прям малька что ли гоняет. Вот. Позарился. Ну это из-под ног прям просто вот плавают они тут. Еще один. Ух
ты какой. О, побольше. Это уже оттуда. Опа. Короче, мирной рыбки здесь нету. Ну, совсем только прям вот такая мелочь плавает. Она поклевывает, она дико кидается. Но не засекается, так как не маленькая. И нормального размера ее здесь нету. Есть только окушок, но он игнорит полностью. Странно, где у нас более-менее рыбка? О, это что у нас? Уклеечка. Вот, поворачиваюсь, а сзади, вот смотри, плескается. Туда закинул первый заброс, вот уклейка. Оп. О, второй заброс. Вот стайку кильки нашел. Ребята, щука. Пойду Витьке покажу. Я, наверное, не смогу снять, я боюсь. Щупарик. Маленькая, блин. Классно. Ну, близко. Опа. Беги. Доживая, куда он денется. Достаточно большая, чтобы от такого сдохнуть. В шоке, конечно. Уплыла. Вот на такой вот блеснок клюнул. Что за фирма, не знаю. Вот в коробочке нашла. Забрала себе. Пойду опять в то место. Блин. Да. Еще одна щука. Еще одна щука монстр. Тихо, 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 тихо. Еще меньше. Ну, прям мощь. Какие она поклевки давала, видели? Ой. Сильная щука будет, большая. Беги домой. Сейчас кидала до этого. Окушок гнался за блесном. Думала окунь. Нет, ну а тебе. Щука. Волшебное блесно. Все ее хотят. Щуки и окунь. Килечка. Не, ну, на банку
томатном соусе сегодня, можно сказать, лавинная. Опа. Вот там сейчас мы прям куш сорвем, чувствую. О-о-о! Что это такое? Окунь. Даже вот такого вот приятного, смотри, как гнет. Красавчик. Беги. Чисто по мне, ну, такой фановый способ ловли. Пришел, скучно так раз, заехал на Сакмару, на речку, потягать. Опа. Да, может кто-то где-то там в каких-то краях и хорошую рыбу на это ловит. Опа. Но у нас здесь мало хорошей рыбы. Ну, наверное, все-таки, например, хорошую плотву, да, или того же карася все-таки легче поймать. Опа, легче поймать на традиционный способ, там, фидер, донку, поплавок. Ну, будем пробовать, что. Мы будем рыбачить в разных местах. И просто с собой его брошу и будем ловить там, где рыбачим на него. Ну, пробовать. Ну, например, просто каждую проводку поклевка. Я говорю, была бы рыбка здесь покрупнее стояла, да? И 100 пудов бы согрелась, и мы бы ловили рыбку хорошую уже. Пескари хорошо дергает, но не глотает. Заглотить им все-таки проблемно. Ротик маленький. Ух ты, ты видел? Ух ты! Это, ну это елечек, по-моему, да, уже, да. Это уже полухищник. Вот это да. Вот это поклевка. Блин, арат вот реально, рыбка маленькая. Эффект-то какой на такую удочку. И все. И вот оно удовольствие. Мы в детстве пескарей так ловили. И не только пескарей, хорошие окуня были. Встаешь, мутишь, вот так тоже на течении. На поплывок. Просто леску вот так с этим, с крючком, например, на мясо. Кусочек мяса, рыбку поймал, разорвал, мясо насадил, а кушок хороший брал. О, ребята, опять была просто поклевище. Оп, есть, ребята. Еще что-то такое прям. Смотри, какой. Еще один еле... уже голавчик, ребят. Уже голавчик. Беги. Да, голавчик. И здесь он дает, конечно, с его поклевками. Я вот, представляю, что на такое может же садануть и полкило голавой. Ему же пофигу, по сути, он и рыбку может жрать, и это кто? Елечек. Смотри, какой красивый. Нашел я сегодня свою рыбу. Эмоции уже на сегодня вполне даже
И вот я говорю, что может же на такой спиннинг и голавль полкилошный садануть. И вот я не представляю, если он такой саданет. Он же, например, мне кажется, просто не то что оторвет, он может сломать нафиг за удар твой спиннинг. Здорово. Тишина пока. Я на этот, на мормышку. Мелочь клюет. Корешок молчит пока. Вообще тишина что-то. Да он что-то вчера приезжал, он что-то минут 15 поиграл и все. Там на яме? Нет, ну здесь вот играл. Здесь Здесь он? вот играл. Там там под травку, здесь вот это. Ага. Там вдоль травы он где-то плавает. Вот так вот. Решетники тут собираться начинают. Значит, бьет. Ну ладно. Думал уже сматываться, но подождем, наверное. Немного посмотрим. Ну, чисто и покидать, естественно, попробуем. Ну и для кругозора, короче, посмотрим, что тут, где бьет, как бьет. Ну что, ребят, вот я и попробовался, разловился на мормышинг. Ну, честно, доволен, почему нет. Поклевки на него, конечно, просто шикарные, эмоции тоже все те же. Например, если на обычный тест, да, половить, например, головля того же полкилового. В общем, я доволен. Сейчас, наверное, будем убирать. Ну, мормышку уберу, машину перегоню чуть-чуть здесь. Вот, взяли соли, сосисек, щепочницу. Сейчас пожарим, посидим, посмотрим, короче, что происходит. Ну и посмотреть, что, может, люди как ловят, ловят ли вообще, будет бить ли он вообще тут. Ну, мужик, говорит, бьет. Сковородочка у нас такая, блинница. Опа. Самый раз. Вот это подкоптилось, то ли отсюда почему-то, ну, то ли кора на ветке, то ли от бересты. Ну, береста вроде сгорела, и она такая копченая. Ой, красота. Хлебушек сейчас поджарим еще. Кстати же. Неплохие. Хлебушек всегда огонь, по-моему. Хрустящий.
Не знаю, короче, о каком он говорил. Ну, там, жерех где бьет, я не видел. Мелкий, возможно. Ну, как он здесь бил буквально 2 года назад, вот в этой яме. Сегодня я даже один раз такого не услышал. А уже стемнело. Ну, в принципе, довольно рыбалка сегодня. Оля 2 поймала, я не видел. Двух монстров. Ну. За все лето ни одной щуки. Ты что, конечно, довольна. Ну да. Даже двух. И не важно, какого размера. Кайфа я получила. Кстати, на эту тоже, на мормышу. Прикольно. Попробуй как-нибудь. Где-нибудь рыбу найдем. То есть там елечка, голавчика ловил. И, ну, представляешь, на вот эту тоненькую, на такой тест. Все, уже совсем стемнело, ребят. Меня видно вообще, нет? Так. Вот. Жереха, ну, бой жереха я так и не видел. Ну, может быть, жерешка маленького, да. А жереха так и не было. Да и мужик этот, который пришел тут вроде бы рассказывал про жереха, ушел еще даже не начав тут смеркаться. Вот. Короче, выхода не было. Ну и кидать, естественно, не стал. Перекусили. Поедем потихонечку домой. В целом-то рыбалкой, ну, доволен. Мормышинг приезжал, разловился. Вот, эмоции получил. И Ольга там на лайт тоже подергала. Да, Оль? 2 небольших щучки. Но, тем не менее, она уже 1000 лет на рыбалке не была. А не ловила еще больше. Вот. Ну, ребят, до скорого вам. Ни хвоста, ни чешуи. Всем пока. Всем пока.